споров, откуда они взялись, очень много. И с этой уникальной, самой малюсенькой собачкой связано много легенд, и даже легенды, похожие на сказки. Ну, например, одна из них, что это инопланетное существо, которое подарили племени майя именно инопланетяне. Потому что есть такие рисунки, когда какое-то существо в шлеме или с огромной головой передает вот эту собачку древним людям. Такие собаки были, это майя, тольтеки, ацтеки, но со временем племена исчезли, а собаки остались. Есть одна из версий, что эти собаки выжили и вот до наших времен дожили только благодаря тому, что они умели лазить по деревьям, как маленькие обезьянки. И цеплялись своими длинными пальчиками за веточки и выращивали своих щенков в дуплах деревьев. Если вот рассмотреть, можно и сейчас посмотреть, что у них вот у чихуахуа, у них такие длинные пальчики, которыми они успешно умеют пользоваться. Если вот собака хочет тебя взять за руку, она вот именно старается лапкой взять вот как ручкой. То есть можно сказать, что у них есть ручки, есть ножки. Вот. Чем еще уникальна эта собака? Да, и почему считают, что это инопланетное существо-то? Потому что это единственная порода, у которой есть родники, которые могут не зажить даже всю жизнь у собаки. Стараются их заращивать хозяева, потому что это не совсем хорошо для здоровья собаки, но все-таки у многих экземпляров маленький родничок, и в стандартах раньше это допускалось, он остается на всю жизнь. Больше таких животных нет. Поэтому считалось, что идет какая-то связь с космосом вот именно через этот родник. Ну, а у древних племен это, естественно, было культовое животное. И считалось, что в темноте, во-первых, у этих собак глаза малиновые. И считается, что именно эта собака, она берет на себя все грехи своего хозяина. Поэтому собаку приносили в жертву и хранили вместе с хозяином. Говорили, что собака, именно благодаря, освещая путь своими рубиновыми глазами, она проведет хозяина в царство мертвых и благополучно его там представит, доставит. И вы решили купить собаку. И не просто собаку, а самую маленькую собачку в мире, чихуашку. Что нужно знать, с чем вам нужно определиться еще до того, как вы пойдете смотреть собаку? Вам нужно определиться, маленькая или большая чихуашка вам нужна. Что вы будете, для каких целей вы берете ее? Вы будете собак разводить, то есть будете заводчиком, или вы будете просто счастливым владельцем собаки, с которой вы можете сходить на выставку, ну и взять ее куда-то в гости с собой. То есть просто у вас собачка для души. С этим определились, большую, маленькую, гладкошерстную или длинношерстную. Ну, это уже кому как нравится, у кого какие пристрастия. С цветом тоже определиться сразу невозможно. Кто-то говорит, хочу только светлую собачку, приходит, видит вот такое рыжее чудо и говорит, нет, хочу вот это. Следующий момент. Приходите вы выбирать щенка. Что здесь вы должны посмотреть? Вы должны, во-первых, вы у хозяев должны спросить, что кушает собачка, какие прививки сделаны, как содержится, посмотреть собака. Потому что многие содержат таких собак в клетках, вольерах. И собака, в принципе, ответственный заводчик должен подготовить собаку к продаже. Должен ее социализировать в семье. Собака не должна ни трястись, ни бояться, ни в обморок падать, когда видит чужого человека. Она бежит, вот такой щенок, вот этому щенку 2,5 месяца, он бежит, он радуется чужим людям, он бежит знакомиться, конечно, с осторожностью, но он проявляет интерес к чужим людям. Вот такой щенок, он уже дважды привит, ему сделаны необходимые прививки. Он обработан от гельминтов. И этот щенок уже вполне социализирован. То есть он ходит по квартире, он вполне понимает, что такое человеческие ноги и насколько они могут быть опасны для такого маленького щенка. Он бережет себя, он уже умеет это делать. Вот такой щенок. Это уменьшенный размер дерзкого представителя собачьего мира с миниатюрным корпусом. Этот малюсенький, всеми любимый домашний питомец является властелином своего мира и не боится ничего. Это характерная черта чихуахуа, которая делает эту породу декоративных собак наиболее подходящей для одних людей. Выбор среди собак таких
на любой вкус и даже размер. Потому что вот эти собаки, вес их колеблется от полукилограмма до 3 килограмм по стандарту. Поэтому, если ты хочешь совсем крошечную собаку носить на ручках, пожалуйста, ты можешь взять мини-собачку. Есть и покрупнее собаки, которые будут тебе компаньоном на твоих прогулках, в твоих путешествиях везде. По виду собак они могут быть совершенно разного цвета. И рыжие, и белые с рыжим, и черные с подпалами, и соболя всевозможные. Ну, окрасы всевозможные. И шерсть может быть разная. Это могут быть и длинношерстные собаки с мягкой шелковистой шерстью, могут быть короткошерстные, вот такого типа собаки. По форме морды есть классики, у которых мордочки более длинные. Есть уже, как называют их, коби, тип коби, у которых вот такие вот мордахи, такие вот короткие, наполненные, хорошие морды. Но у всех собак обязательное условие – это круглая, как яблоко, голова. Она вот совершенно круглая, такая вот таким вот шаром круглая голова. Большие уши и круглая голова. По характеру чихуа, ну, я не знаю, для меня это чудесная порода. Они уравновешены, они в меру спокойны. Это собака, которая умеет думать, которая не будет истерично лаять, которая не будет в обмороке падать от того, что кто-то чужой вошел в квартиру. Это адекватная, нормальная собака, только маленькая. Но попробуйте сказать чихуашке, что ты маленькая собака, она ни за что в это не поверит. Она считает себя большой, полноценной собакой. Сравнить. Вот, допустим, у этой собаки какая короткая мордочка, и вот у этой собаки какая мордочка, длинненькая все-таки. Вот это вот американский тип собаки. И эта собака привезена из Америки. У нее очень редкий окрас мерле, то есть это мраморный лиловый мерле. И что еще хочется сказать, учесть тем, кто все-таки решится завести себе маленькую чихуашку. Ну, во-первых, если у вас есть в семье ребенок меньше 7 лет, то я вам не советую брать такую маленькую собаку. Стоит подождать, пока ребенок немножко подрастет. Это просто опасно тем, что ребенок, он еще не готов к такому маленькому другу. Он был такой маленький, что его никто не замечал. Здравствуйте! Ой, не заметил. И когда вы берете собаку, то нужно, конечно, сориентироваться, определиться, зачем вы берете собаку. Если вам просто нужен друг, которым вы можете похвастаться перед другими, если вам хочется им похвалиться, то есть сходить на выставки, то можно взять и совсем крошечную чихуашку, которая будет весить, 1,5 килограмма, 800 кг. Если же вы собираетесь вести племенную работу и хотите, чтобы у вашей чихуашки были обязательно детки, то мамочка должна быть не менее 2 килограммов. Чем это чревато, если совсем малюсенькая собачка? Это вовсе не значит, что она вам родит совсем малюсеньких детей. Она может родить и крупненьких детей, смотря кто у нее был. За ней стоит бабушки, дедушки и все прочее. И это грозит кесаревым сечением собачки. Существует две разновидности этой породы – гладкошерстные и длинношерстные чихуахуа. У гладкошерстных собак короткая шерсть прилегает плотно к телу, она мягка и шелковиста на ощупь, а при направленном свете имеет характерный блеск. Соответственно, у длинношерстных чихуахуа шерсть длинная, прямая или волнистая, но не курчавая или густая. Длинношерстные чихуахуа имеют подшерсток, и хвост немного длиннее, чем у гладкошерстных, и имеет пышный начес. А на шее у этих собак вы увидите привлекательный широкий воротничок. Бабушка, дедушка, я от волка спас! 3 поросят, 7 козлят, красную шапочку и ее бабушку! Ну и что, заметили тебя? Меня? Не знаю. Но то, что я сделал, обязательно должны заметить. Особенно